Давайте узнаем, что означает хронический кашель. Вопрос о кашле волнует многих. Давайте разберемся, как помочь нашему организму в этом. Кто знает, как решить проблему с кашлем, напишите в комментариях. У людей с хроническим кашлем обычно дефицит кальция. Кальций укрепляет иммунную систему, а также расслабляет мышцы горла и гортани. И если у вас в долгое время не проходит кашель, то применив вечером кальций, как по волшебству, у вас оно проходит. Устраняется хронический кашель. Поэтому применяйте больше продуктов с кальцием. Я, например, использую продукт, это капли для ошелачивания воды. Здесь тоже содержится много кальция, который усваивается в нашем организме. Подробнее о данном продукте вы найдете в моем телеграм-канале. Переходите, ссылку найдете в шапке профиля под видео и в комментариях.